Всем привет, друзья! Это наш первый влог из Рио. Мы наконец-то добрались. Вся команда в сборе. Все чемоданы не утеряны. Мы все уже заселились в гостиницу. И сегодня у нас медиа-день. А, ну что, вы уже, наверное, видели и матчи Челленджер Stage, и видели, какая атмосфера на турнире, как болельщики поддерживают команды, и что вообще здесь происходит. Я очень сильно хотела побыстрее приехать. Мы мечтали об этом мейджоре. Он должен был состояться еще в 2020 году, но из-за ковида он был отменен. Все очень сильно ждали именно мейджор в Рио. Все мы знаем, насколько только горячая публика здесь, и у нас совсем скоро будет возможность убедиться в этом, потому что и наши матчи, естественно, тоже будут происходить на стадионе. Но сегодня у нас классический медиа день. впереди много всего для нас запланировали. ESL команда уже собирается, и мы сейчас будем отправляться куда-то для съемок. И я вам предлагаю провести этот день вместе с нами. Поехали. Мы приехали в Рио-центр, это место, где проходили челленджеры и будет проходить стадия Легенд. Это место выглядит как стадион, <laughs> в принципе, это он и есть. А, справа вы видите студию аналитику, студию аналитики и комментаторов. Ну, тут сейчас никого нет. А, сзади мы сейчас вам покажем сцену. А тут уже ходят игроки у всех медиа день, геройки. Только что прошли небольшой такой зрительный зал. Вы его тоже видели все на трансляции. Вы видели, какие крутые здесь фанаты, какая поддержка. Вот, будем смотреть, чего нам подготовили и СЛ. Сзади стоят ребята, ждем остальных кредит прошу. Глянь, у них тоже форма бразильская. Кстати, посмотрите, у нас же новая форма. Вы, наверное, уже видели. Сделана с флагами, с цветами флага Бразилии. Я прошу прощения, у меня здесь флаг. Я немножко торможу, но вы понимаете. Пойдемте спросим Валерия. у Валеры, как ему новая форма. Валера, как тебе наша новая форма? Хорошая, нормально. Хорошая? Да. Так, давайте посмотрим по Валере. Тут у нас флаг Бразилии. Все выполнено в цветах русского флага. Я, я уже сказала, что еще у нас нарисованы всякие пальмы. Э, рисунок э, и узоры пальм на фоне. Э, очень красиво, да? Вот Витя еще стоит? Видите, тебе нравится наша форма? Да, очень понравится. Подобается? подобается? Топ-форма. Топ, топ э, ну, хорошо, я надеюсь, что нашим фанатам тоже понравится на Арене, бо она будет в продаже. Тоже если вы в Рио, если вы любите Нави, приходите и купайте. Итак, давайте сейчас обсудим твой... Давай. Насколько он получился успешным? Ты стал 3-0 на Zero Zero Nation. Ну это вообще была ошибка. Это, это была ошибка, но это был риск. Ты пошел на риск. А, 0-3 у тебя был Greyhound. И они решили выиграть. Ну, в принципе, Пикем у меня зашел. Пять uh -huh. команд прошло, и Пикем зашел, как И обычно. слава богу, да. И ты прошел следующий этап, скажем так. Uh, Vitality, Cloud9, OG, Mouse, Furia, Imperial и Outsiders. Вот на ну, такие ты команды ставил на проход. Да. Ну, в принципе, в принципе, нормально. У меня, у меня и тоф уже было. Что у нас на следующей стадии? Пока непонятно, я буду сегодня ставить Пикем. Uh -huh. А кто тебя вообще удивил в челленджерах? Badminton Bad Да, я думаю. 3-0 прошли. Но ты вообще на них не ставил ничего. Да, я вообще думал. Но они тебя удивили. А че, за, за счет чего пришли? Что, ты смотрел их игры? Да, я, если честно, не смотрел ни одной их игры. Uh -huh. Но я думаю, за счет какой-то уверенности. Uh -huh. Там не самые сильные вообще оппоненты у них были, но сам факт, что они прошли 3-0. Mm -hmm. Как тебе будка? Как тебе в утвердь типа, вы были на базе mm -hmm. Как тебе результаты и процессы? Ну, в принципе, мне нравится. Хорошие букем был, продуктивные. Продуктивны? Mm -hmm. Как ты собственную уверенность чувствуешь? Да. Чувствуется, то, что мы набрали форму командную. И нужно сейчас еще больше работать на турнире, чтобы показывать все максимум. Как тебе первое впечатление от Бразилии? Если честно, ну, мне пока. Ну, во-первых, приехали ночью, и я не особо я посмотрел на виды, но я слышал истории, то, что тут просто очень опасно. Ну, поэтому может быть, не очень. Не особо, но... да. Ну, мы будем аккуратны, правда? Кстати, если вам давали уже какой-то инструктаж? Да, говорили не выходить вечером. На улицу. Вечером, да? да? У нас на этом турнире, а, вот надеюсь, на подействует хэрбаф. Обратите внимание, во-первых. Нет. Саша, Саша не да. Не тот человек. А, да. Посмотрите на прическу Александра. Он теперь кучерявый, ему выросли волосы, и, ну, мне что кажется, что происходит? он изменил свой имидж, что? и это что? читаемо. Что? Дальше что? я что? я снова блондинка, Саша. Тоже кучерявая. Я надеюсь, вы рады. Что? И тоже кучерявая. Мы приехали, в У нас у всех новый имидж, да, и, и это там, не все. все. Кто у нас там еще? Илья, у Ильи волосы тоже по новому. Куда мы оцениваем хэрбаф наш, чтобы всех прически новые какие-то. Но я не особо делал, поэтому. Ну, мы видели у тебя в истории, ты выкладывал, что все равно некие изменения присутствуют. Да, да, я. Пишите в комментариях, чья чей, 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 чей прическа вам нравится больше всего. Так, ну у Дениса, как всегда, тоже укладка. Все хорошо. А где Витя и Саша? Они их увели. Их увели на мейкап, кстати. А пойдем посмотрим. Нет. Нет. Подойди. Ты распочав взагалі цей тренд хэрбафа. Так. Після тебе ти бачиш, як це змінилось? Вони її нова, <звігінь> <але> ми якраз <звігінь> знімаємо про це. Так, всі тепер стильними настільними <звіг> Дякую, Дякуючи <що> мені. <звіг> Дякуючи <що звіг> тобі. Ну, в тебе <звігінь> це не новий імідж, але іншого така вкладка. Так. так. Ну я постійно міняю щось стараюся. Однаково. Ну то просто Господі. Ось так ось. Что это? Это карты о карты Они будут каких-то боксов, которые будут игроки, точнее, фанаты, покупать, открывать. Я так понимаю, рандомно будут выпадать вот такие карточки, возможно, с автографом Саши. Um. Uh, let's talk a little bit about the legend stage. So, uh, two teams are going to go 3 0. What do you think that's going to be? Uh, hopefully, we're going to go 3 -0. We just need to win our first game against Reality. Ребята расписались на всем, чем можно в этом мире, им сделали мейкап, пофоткали, Витя, Саша дали интервью, мы это все вам показали, сейчас настройка SSD классический, классический этап, нам опять нельзя заходить за вот эту линию даже сегодня, даже на медиа дне, вот линия красная она в прошлый раз была желтая, для того, чтобы, знаешь, а тут красная для тупых, что нельзя заходить туда. А, вот, поэтому все довольно строго, ну, менеджер что поделать. Я не думаю, что мы будем сидеть завтра здесь, я думаю, что мы будем играть со сцены, но где настраивать, в принципе, не важно. Ну, желтая предупреждающая, красная уже... Ну, да, да. едем в следующую локацию. У нас вводят уводят, Свеню. Вот это наш трансфер. Ладно, что что-то не он. Ну, в общем, медиа день продолжается, друзья. Не знаю, что нас ждет дальше, но все вон уже пошли, поэтому и вы с нами пойдемте. Мы прям проехали по внутренней какой-то территории, приехали в института артистико, Не знаю, что там будет происходить. Uh, я предположила, что мы будем кататься на скейтборде, но ну, не знаю, будут какие-то красивые uh, съемки, потому что я вижу там <бежать> деревья, парк, Поэтому будет, наверное, что-то такое. немного для но у нас есть область, можно О, так сейчас туда будет футбол. Видели, как они... Куда Знаешь, нужно подождать, но есть зона со снегом. Вот, видите, это будет. Потому что то не отдельно узнал. Пойдем туда. нас привезли и сказали, нужно немножко подождать. Иди сюда, что ты ешь? Нельзя, не ем булочки. Это, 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 божественная булочка. Сейчас, ребята, чем мы кормим тут? А, чипсики, орешки, пироженки, и все съели, значит, турецкие а. сэндвичи, терки сэндвич. Ну, напитки там всякие. Вот, продолжаем ждать. Вкусная штучка, надо еще одну съесть. Пить, запить это монстром. Ну что, наш медиа день у самому розпали, э, поруч сам день я. Добрый день, добрый день. Бачилися, дня пройшло і добрий день. Ну що, давай з тобою обсудимо Челенджер Стейдж в першу чергу а, по свіжих слідах. Розкажи мені, які в тебе залишились емоції, чи дивився ти а, матчі, хто тебе здивував? От, що скажеш по були... Цікаві матчі, дуже багато цікавих матчів. Насправді здивували, мабуть, Bad News Сіглс найбільше, тому так. що вийшли 3-0. Е, в своєму пікемі я ставив Маус на 3-0. Uh -huh. Тобто це багато. я передбачав в цілому. Е, так, е, дуже багато гарних матчів, але найбільший ДОП це, звичайно, фани, які нереально заряджають там на сцені, ми дивилися постійно було б шоці. Це як на футбольному матчі більше нагадує, навіть в Counter-Strike, до якого ми звикли. Так, так, вони гімни не співали, що, що тільки вони не робили. На жаль, на жаль жажа, що тільки фурія пройшла далі, а ось Fallen та Колдзіра не змогли, так? А що скажеш по інших командах? Тому що ми бачили, що в Італії ці проблеми, у Cloud 9 теж було все далеко не так добре. Мабуть, як деякі люди могли сподіватися. Що ти скажеш по ось, фаворитах? Ну, це така класика, мені здається, на мажорах, коли у фаворитів виникають проблеми. Сподіваюсь, в нас їх не буде. Uh -huh. Але так, що Vitality, як ти сказала, що Cloud9 Все-таки пройшли, тобто вони так. змогли це здолати, і вони завдяки цьому, мабуть, тут навіть трошки сильніші. Що скажеш про фурії? Тому що, як на мене, це найстрашніший опонент у легендах саме, саме через публіку, саме через фанатів. А як тобі їх плейстайл саме? Ну в них нічого не змінюється. Фурія це фурія, і це, це також було легко передбачити, що саме вони вийдуть зі всіх команд, які є насправді. А, але ти, на домашній арені, мабуть, ти права буде не так легко, як би хотіли. Але дякувати Богу, що наш перший опонент не куря. Це Віталіці. Завтра в нас перша весна по один проти Віталіців. Комфортний час, по перший. По місцевому, то що скажеш по Віталіті знов-таки, як, якщо йде мова саме про вашу зустріч, бо ми ну, очевидно ми постійно проти них граємо, вони нестабільні, в нас теж були проблеми. Що чекаєш від цього без ТОФ 1? Е -е, я чекаю, що ми будемо готові і в дуже гарній формі, тому що в нас був плідний буткемп і я вважаю, що ми маємо дуже достойну гру і вигравати без якихось проблем. Ну і давайте трошки про буткемп. тож він пройшов гарно, так? Добре, без... Так. Ми мали е, майже два тижні і багато працювали, займалися нашою грою, створювали нові раунди і всякі такі, ну тобто працювали. ваши самокомандники, там электроник, там перфекта. И мы должны придумать к ним им два вопроса. Два вопроса каждому. Но такие вопросы, типа, не по CS, именно, может быть, по всед... из повседневной жизни, которые, может быть, им будет немножко вот, неловко отвечать. Они вот включат эту стесняшку и будут сидеть, просто красить и по себя так чувствуют. Предложение? Ну, у нас есть такой мем в Нави, что Илья это не мем. с Это не мем. Не это, официально. это это официально. Все это мем, но просто правду знаем только мы, как команда. Поэтому первый вопрос Илья. Когда и как произошло ваше первое свидание с Антониной? Как? Uh -huh. Второй вопрос будет у нас адресован Денису. Я бы хотел спросить, что бы ты выбрал, Денис? Глютен или свинина? Так, глютен или... Um, это Денису? Да. Ну, Денис ухаживает за волосами, можно спросить его рутину утреннюю ухода за волосами. Как поймать рыбу на крючок? Как поймать рыбу на крючок? Ну, да, он, да, это, я это, я это интересный вопрос. Сказать. Это же не просто рыбу поймать на крючок. Но Борьбе сейчас не уютно. Так везет. это можно как-то задуматься. Это же ну, не только настоящую рыбу. Девушек рыбками называют. А, ну, вот тогда можно. что Как поймать как поймать рыбку? Это как Winky Face? Как поймать рыбку? Хорошо. Хорошо, хорошо. Все по новым Тогда я максимально осуждаю все происходящее здесь. мы больше не друзья. А второй вопрос, как поймать рыбу? И как поймать рыбку Сейчас будет самое интересное. Мы ждем ребят, чтобы они ответили на эти вопросы, которые придумали для них Саша, Витя и Валера. Но это вы увидите уже в эфире ESL, поэтому не пропустите трансляцию, чтобы узнать ответы на вопросы, которые придумали ребята. Ну, я, конечно, не ожидала. Конечно, я ожидала. как раз этого от них и можно ожидать. Ну, что, рядом со мной Хеку. Это интервьюер ESL. Но ты, ну, ты у нас фрилансер, правильно? То есть фрилансер. ты работаешь на любую организацию, которая тебя позовет, которую ты захочешь. Да класс. Да. Мы тебя видели, и все наши фанаты 100% видели тебя на трансляции. Ты, ты берешь постоянно интервью наших ребят, и плюс есть человек, с которым разговариваешь на одном языке, потому что наши, как ты знаешь, не очень любят на одном языке. Ну, да. Не, есть те, кто говорят, есть те, кто не говорят, но я пытаюсь как-то, знаешь, помочь. Да. Ну расскажи вообще, ты очень много общаешься с разными командами. Да. Как тебе вообще кажется, чем отличается этот менеджер от других, от других турниров, потому что все так сильно ждали Рио, и как игроки себя чувствуют, особенно в этой атмосфере с таким такой с такими фанатами. Ну, во-первых, типа, типа, не только плей-оффы на сцене. Сразу же вот понедельник, 11 часов утра, и аудитория была, типа, не полностью заполнена, но было ощущение, как будто бы каждое место занято, и все орут. Mm -hmm. И так 20, ну, 24 на 7 просто нон-соп. Вот Особенно, когда бразильские команды, mm -hmm. там вообще, типа, они просто сходят с ума, но вот когда даже играют, допустим, там европейская команда против европейской или -то американская, тогда все равно все веселятся, все хорошо проводят время, Знаешь, это никогда не будет какая нибудь какая-то. Это не какой-то типа дислайк типа людям из Финляндии, но, допустим, если бы это было типа, типа были бы финны, было бы такое типа все прикольно. Ну мы нормально. понимаем о чем мы да, говорим. Да, да у тут... всех разный темперамент. Именно, именно, а тут не важно, что происходит, все, типа все орут, все такое, и я сказала вот то, что командам в основном нравится, то есть есть команды, которые типа ну да, типа был стрессово, как-то знаешь, поиграть. Типа, а кто, кто так говорил? Сейчас скажу. Были IHC, ага. которые с Монголии, да? Да, с Монголии, yeah. вот. И, и, и Нанзи. потому что Нанзи, они um. типа... Они австралийцы, кажется, да? Они, нет, они типа... У них сейчас типа с Бразилии один игрок, а, с Бразиль, то, и с угу. Бразилии Я еще понимаю. коуч, и там аргентинцы, ну, в общем-то, uh -huh. такой типа вот... И они были... Но ну, они просто, типа, они молоденькие, они, типа, мало опыта, и все такое, это немножко сражу. Ну, а те, кто по поопытнее, наверное, ну, вот все, в принципе, большинство тех, кто прошел в легенды, я думаю, они будут супер кайфовать, да? Да. да, Амин, I mean, I mean, uh, Apex после первого дня, типа, сериал. Конечно. Лучшая <с публика, лучшая. А представь, что будет, когда выйдет Керриган, когда выйдет Симпл, когда, ну, мне кажется, что публика будет действительно поддерживать эти команды, да? Ну, вот, мы видели также на трансляции, что за бразильцев, очевидно, болеют больше всего, а болеют ли за другие команды? Вот, потому что кажется, трансляции, вот когда, допустим, играли Виталий Теоджи вчера, оказалось, иногда на трансляции, что не сильно как бы активно публика реагирует. Я бы сказала, что публика поддерживала Виталий Да? Было, типа за его, за его, весело. Они еще сказали, то, что ты увлекаешься рыболовлей, да? А, вопрос, а, как нужно поймать Как это? Ну как, у тебя спрашивают. Это моя хорошая рыболов, я не рассказываю себе. Ты не рассказываешь? Не расскажешь секреты, как ты сможешь сходить на свидание с тобой? Какой блин? Зачем это спрашиваешь? Сказали, что ты краснел. Так я уже красный. Как ты делаешь? Процедуры, да. Процедуры. Валера, у вас еще сегодня фраки? Да. Сколько? Четыре брака а, в день перед игрой. Серьезно. Но все в хорошем настроении, как видите. На самом деле и, прикольно. Знаешь, давно думаю, давно у нас не, нет, не было такого насыщенного медиа дня. Много всего это сегодня это сняли. Должен, должен быть классный контент в эфире и ESL, поэтому досмотрим. Да, Ребята, что скажете про медиа день? Отлично, все было на уровне профессионально. Теперь мы узнали много нового о ребятах, о том, как Денис делает свою укладку, в частности, и многое другое. На самом деле было забавно, да, что Я просыпаюсь. Не, укладку реально делать. Я не начинаю процедуры. Красненький, красненький, потом А ты сразу просто Так это странно было. Я думал, что это разное будет, у меня просто... Let's go. Ну что, мы приехали в отель, а, и Саша уделит нам время для того, чтобы сделать пикем. Но, но это будет не настоящий пикем, потому что вы видите, нету тут компьютера, на котором мы его покажем, на что а, ставит Саша. Но мы обсудим менеджер тем не менее. Все-таки предскажем некоторые mm -hmm. события. Да? А, Во-первых, да, ты говорил, что ты не делал пикем и на стадию mm -hmm. легенд. На стадию челлендж челленджеров. Челленджеров, да. да. А, ну, да, обсудим легенды. В первую очередь, Саша, мы в Рио долго mm -hmm. ждали этот менеджер. Твое фото на вагоне метро. Прикольно. Как, как, какие у тебя ожидания от этого мажора? Как ты долго вообще хотел ли ты сюда приехать? Да, я очень давно хотел сюда приехать, потому что бразильские фанаты, они очень сильно болеют за нас и поддерживают в частности индивидуально каждого игрока. И все очень долго ждали организацию нами в Бразилии. Это правда. И тебя в частности, я общалась там, с разными бразильскими фанатами, и сегодня даже, и, ну, большинство говорит о том, что ты самый популярный игрок в Бразилии. Прикольно. Так После что... Полуны. Ну, я говорю, иностранный. А, Понятно, а, что там полные бразильские игроки, они на первом месте, а вот из иностранцев говорят, что тебя, скорее всего, будет поддерживать больше всех. Да, надеюсь. Поэтому да, мы будем рассчитывать на это, по крайней мере. А, хорошо, в принципе, мы посмотрели, там мы прошли на мажоры достаточно быстро, 3-0, но есть команды, которые не прошли, есть команды, у которых были проблемы в челленджерах. В частности, там Vitality Cloud9, G2 вообще не попали на мейджор. Ника с 2015 -го года. Первый раз не попал на мейджор что скажешь right. вообще о том о расстановке сил в топ-5 топ-10 э, рейтинга сейчас вообще но сейчас точно нет топ 1 команда mm -hmm. в топ-5 э, думаю мы фейзы виталити Клауд 9 и ликвид а кстати да Ликвид. потом идут нип я думаю потом уже г2 mm -hmm. потом там уже маус ну еще какие-то хорошо тогда давай сделаем свой prediction на стадию легенд э, начнем с 3003 или да, давай с 3-0-3. Кто пройдет? Хорошо, 3-0-3. Вот тебе список команд, собственно. 16 команд проходит дальше в чемпион Stage 8, половина. Короче, ну 3-0 надо на рандом брать. Ну, обычно так и делают, да, какого-то андердога такого плотненького. Кто это может быть? БНЕ? Я бы взял 3-0. Не, ну БНЕ уже 3-0 прошли, еще раз 3-0. Ну да, вряд ли это чудо-30. Ну не чудо, все заслужено. Я думаю, поставить между фурией и ликвидами или Героиками. Вот кто-то из них троих. Uh -huh. Но хотя я герой говорил 0-3, хотя мне кажется, они выиграют, но все равно 0-3 кто-то должен отлететь. А, Пусть так ты 0-3 говоришь, да? Нет, я, я думаю, и 3-0, и а, 0-3. 2-3-0, скажем, фурия. Ну, фурия, потому что публика и все остальное да, будет. И они могут легко пройти, они уже тут играли, их будут поддерживать Барсов 1 первые игры. Uh -huh. э -э 3-0 фурия, хорошо, 0-3. Ой, это сложно. Ну, из очевидных вариантов там люди сейчас ставят но ну, Некоторые говорят героев, некоторые говорят BIG, спортс, например, которые очень молодые ребята. Ну, mm -hmm. очень. Хотя они уже поиграли здесь, вот в Да, вышли 3-0 тоже. челленджерах, поэтому можем рассчитать. Давай героев. Героик? Да. Почему? Ну, шанс того, что у них будет 0-3. Не сильно большой, но это рандом. Да mm -hmm. потому что они поменяли игрока и как-то до сих пор не набрали ту форму, которую, которая у них была. Mm -hmm. И мне кажется, сейчас другие команды поднабрали и уже догоняют их. Хорошо, нам осталось 6 команд, которые проходят э, вслед за ними. Не важно с каким счетом. И нам нужно определить, кто это. Кстати, 3-0, ты не поставил нас, ты не поставил Нави. Валера вот всегда Нави ставит 3-0. Не, если бы я покупал себе Пикем, я бы точно ставил Нави 3-0. Точно. Mm -hmm. Да, ну многие тоже так делают. Хорошо. А остальные шесть команд, которые точно пройдут. Ну вот Face Navi, Face, Navi. cloud Nine Vitality, четыре. Я думаю, не бы пройдут, пять. И что ты думаешь про Ends? Что ты думаешь про так Liquid ты не назвал снова. Spirit и Liquid, вот и Liquid. А, У меня Spirit. будет Liquid, Face Navi, cloud Nine, Vitality. НИП, ты говорил. — И Nip, да. Спириты не знаю, мне не сильно нравится, как они играют. А, аутсайдерсы могут тоже, мне кажется, пройти, но ну, не знаю. Не а знаю. Cloud9, как тебе их форма нынешняя? Вот с Challengers? Ну, челленджерс. индивидуально да. они неплохо, там, Широ попадал. Ну, Широ Аксель, <связь> очень неплохо. Аксель под конец вот собрался на 2-2. На как команда, не знаю, непонятно еще. Я думаю, им надо, они пофиксят эти ошибки вот за пару дней, uh -huh. вот за сегодняшний день. Они могут играть сильнее, как и Vitality. Хоть они там 0-2 были, и Виталий клоунок, и Vitality... 1-2 были или 0-2 тоже, не помню. Но в целом да. Как думаешь, будет преимущество у тех, кто играл в челленджерах на легендах? Потому что они уже поиграли на этом стадионе перед этой публикой. А мы вроде как только приехали такие, в Я думаю, некоторые преимущества будет. Например, вот здесь у аутсайдерс может быть преимущество у бегов тоже преимущество, у Фурии сто процентов преимущество. Фури Энс, первая пара. Ну, у Фури, понятное дело, преимущество. Думаю, у Маус преимущества не будет. Мы тренировались Ликет. Mm -hmm. Мне нравилось, как они играют. Ну да, Ликеты в последнее время очень сильно поднабрали и являются действительно серьезной этой силой. Фейс cloud Найн, как ты думаешь, кто победит в этом противостоянии? Вот как раз Cloud 9 которые там прошли уже через все в челленджерах и фейзы, которые вместе с нами свеженькие только прилетели. Не знаю, но это интересно очень рад, uh -huh. что Cloud 9 уже поиграли, разыграли а От фейзов интересно посмотреть, что они новое придумали, как они набрали форму. Ну я думаю, Cloud 9 выиграет. А как тебе Vitality? Потому что их штормит, они вроде как занимают топ-1 мира, вроде как выигрывают UPL, mm -hmm. а потом бац и вот такой вот на челленджерах. Ну... Все последние матчи они хорошо сыграли, уверенно. Mm -hmm. Хоть они там 0-2 проигрывали. Или 1-2 они проигрывали, не суд. Но они не уверен, Они увереннее сыграли, чем Cloud9. Если cloud нам надо было еще камбэч, там против Геймер Легиона. Э с кем еще? С Империал у них две игры на допах были. Я вообще офигел. Mm -hmm. То Виталий намного увереннее. Виталий сильные. Ну, что думаешь перед завтрашним Best of 1, в принципе, против Виталии. Ну, мы часто с ними играем, уже обсуждали вот, ребятами, есть ли у тебя какие-то особые эмоции, когда ты играешь против зайву Не, nee, эмоций нету, потому что я понимаю, что наша команда сильнее. Когда наша команда сильнее, то чаще всего э, тоже зайву не может показывать. Это тоже разносильно тому, когда мы играем против сильной команды. И если они мне не дают делать какие-то индивидуальные действия, то у меня игра ну, uh -huh. не на 100% идет. Все зависит от команды. Что Что Виталити? А когда это видео вообще выйдет? Завтра перед игрой, скорее всего. Ну, карты, я не знаю, там какие карты будут. Какой-то оверпас или нюк у нас будет. Но я не знаю, это лучше перед игрой, перед самой игрой выпускать видео. Хорошо. Мне кажется, они нюк хотят с нами сыграть. Мы давно, кстати, нюк не играли. Да, вы давно не играли, не пикали не Как раз приходом Вити мы стали мрежете uh -huh. от вас. А сейчас скажешь по буткэмпу. Что-то новое придумали. Как ты вообще оцениваешь продуктивность буткем? Хороший был, да. Давненько не было. Да, мы все карты натренировали. Uh -huh. Сложно было поначалу, потому что ну, там пауза же была неделя после Мальты И... Под конец уже чувствовалось, как мы набираем форму. Ну, ты чувствуешь себя в оптимальной боевой да. Кондиции, да. как говорит э, Андрей. Да? да, надо еще выспаться это еще хорошо. раз сегодня. Будет все отлично. Как тебе в Бразилии? Расскажи о своих на... приключениях. Ну, все видели во влоге, что ты хромаешь. Что случилось? Ну что будут писать, что случилось с Сашей? А, это еще во влоге, есть? боже мой. Просто ударился об какой-то диван или об какой-то стол в номере. Очень сильно ударился, порезал палец, борит. Ну все в порядке. Уже покупался в океане, я так давно не купался в океане. Мы mm -hmm. только прилетели в полночь, пошел в океан, было классно. Да, прохладно было с утра, сейчас уже так распогодилось, уже поприятнее. Mm -hmm. Поэтому да, будем надеяться на поддержку публики, правильно? Да. Завтра да. первая вообще. У нас форма, все, мы готовы, готовы к бразильским фанатам. Они тут уже нас а, окружили гостиницу, поэтому ждем с нетерпением завтрашнего дня. Спасибо Саша, надеюсь, что твой пикем зайдет. Жамиран нам говорит, что нам пора идти, мы пошли. Так прошел наш сегодняшний день. Достаточно насыщенно. Сашу мы отпустили, они пошли обедать и тренироваться. Как мы уже говорили, сегодня у них 4 прака. И завтра мы вступаем в бой легенды. Первый матч против Vitality Best of 1, швейцарка. Это просто Лучше быть не может а, Уже первый день нам подарят кучу эмоций И завтра у нас еще потом еще одно Best of 1 а, В конце дня В общем, врываемся, друзья Пожелайте нам удачи Спасибо большое, что болеете Подпишитесь на канал обязательно Напишите комментарий Мы ждем вас на трансляции Если вы в Рио, приезжайте обязательно в арену Найдите меня Или я вас найду Если вы будете с флагами или с нашим мерчом Будем что-то вместе мутить Короче, спасибо, что посмотрели это видео И до встречи